Всем привет! И сегодня мы с вами будем играть в игру под названием Mine Survival. И вот новая игра. Еси. Начать. И я буду играть в первый раз в эту игру. Ой-ой. Эй, вы меня слышите? Из-за этого инцидента, кажется, вы где-то изолированы. Блин. Возможно, там небезопасно. Моим словам, с этого момента. Сырое мясо нужно быть приготовлено на гриле. Вам понадобится костер, вода, грязь. Поэтому обязательно выпивать. Ну, сами читайте, короче, уже. Готово. Готов. Ну, простите, пожалуйста. Ага. Лев, вставай. Ты что, обнаглел уже? Блин, странное тут управление, ну ладно. Тут еще вот так надо добавить. Ага, улучшить можно, короче. Ага. Уже вечереет, ё-моё. Мне там еще огонь надо сделать какой-то типа. А как сделать огонь? 3 дерева и кость. Алло, а как выйти? Нажать на рюкзак. Понятно. Я получил 4 дерева и кость мне надо. Ну, и кость тоже готова. Это нельзя добыть? Нет. Ладно, надо быстрее костер. Там было написано, типа, делайте костер. Бегом. Алло. Ё-моё, вы не представляете. Алло. Я только что скрафтил себе костер, и он пропал. Что это было? Я костер! Я не костер крафтил все это время. Я крафтил ловушку. Дерево и уголь. Ё-моё! Там же было написано, что ночью очень опасно. Нет. Ой-ой. Так, теперь надо дерево добыть. Ё-моё. Ой, ой-ой. Ой, все, я случайно. А как? 4 дерева. Ой, 4 угля. Уголь, короче, 4 уголь. 4 уголь. 4 угля. Что? Ладно. Да, не, верстак мне не надо. Вот. Все. Наконец-то у меня есть костер. Это было сложно, если честно. А как его поставить? Ё-моё, тут... Ага.
меня тут честно. Ой. Ой, я в костре. Прикольно. Так, не прикольно. А как? Верстак надо, думаю. 6 дерева. Думаю, мы будем умирать очень часто. Но я подоложу-ка... Нет, нет, вечереет уже, ё-моё. Мы, короче, с вами не выживем, если что. Знаете. Ага, что это? Что это? Так. Саженец яблони. А это... А это... Саженец дерева. Вау. Ох, темнеет. Пацан. Блин. Блин. Мне капец. Вау, мне есть хочется. Как есть, как есть. Поел. Еще надо поесть. Вау, мне какать хочется. Угу, бойлер. Гаечный ключ надо. О, палатка. Тут есть вообще оружие? Ага. 5 дерева всего лишь. Ну, тут, правда, побольше. Блин. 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 А, костер вроде гаснет. А. Ё-моё. Костер или он не гаснет? Без понятия. Главное быть в нем, наверное. Так, подождите-ка. Вы смотрите пока что, как я ничего не делаю, короче. Поняли? Угу. Ага, все. Сегодня я выжил. Вау, вау, вау. Мой бедненький планшет. Так. Нам кирка нужна. Нам нужна кирка. Фух. Простите. День. Стоп. Это анимешная игра, что ли? Ой, то есть игра просто в таком... Да ё-моё, стиле, что... Вау, вау, что это? Ждем. Привет, мы играем. Да блин, нет рекламы. А, реклама не закончилась? Дайте я еще вот так атакую, все. Мы заканчиваем, и тут тут была рекламка, я нажал, и тут мне дали алмазы, и, думаю, изумруды. Что с ним делать, без понятия. Что-то, наверное, крафтить из них. Вау! 3 алмаза. У меня 5! Я меч потом скрафчу. Алмазный меч. Вот. Золотой меч надо. И алмаз. За 3. Блин. Столько трудностей. 5 деревом. Изумрудом. Ну ладно, сойдет. Я, кстати, на Есе играю. А после того, как я доиграю, я уже буду играть на обычном. Так. Еще раз подождите. Мы продолжаем. Непривычное здоровье. Там что-то написано. Я, кстати, тут серебро. Я, короче, я только что поломал, что ли, компьютер. И из него выпало серебро и железо. Ну и на этом мы заканчиваем. Да, мы ничего не сделали. Но выйдет следующая серия, и мы все сделаем. И все будет классно.